Здравствуйте! Предлагаю вам в этом видео рассмотреть более подробно аюрведический подход к такому симптому, как кашель. Кашель, конечно же, связан с движением воздуха в дыхательной системе, и поэтому всегда происходит с вовлечением вата-доши. В аюрведе считается, что все болезни начинаются в пищеварительном тракте. Дом для ваты– это толстый кишечник и место, где доминирует апана-ваю, один из видов ваты, который, условно говоря, дует в направлении из тела и контролирует процессы дефекации, мочеиспускания, у женщин еще и менструации, а также родов. Если вата выходит из равновесия, то оно, увеличиваясь в толстом кишечнике, может менять направление движения апана-ваю, а именно вместо того, чтобы дуть наружу из тела, апана-ваю начинает двигаться вверх в сторону тонкого кишечника, потом желудка и выше. При этом апана-ваю нарушает течение других ветров в нашем теле. В данном случае нас интересует удана-ваю. Это ветер, который, условно говоря, движется от солнечного сплетения вверх и контролирует в том числе и выдох. А также прана-ваю– это ветер, движущийся в обратном направлении и контролирующий в том числе и вдох. Вот тут хочу обратить ваше внимание, я говорю не о пране, а о прана-ваю. Это два разных понятия в аюрведе, хотя оба и относятся к вата-доше. Усиление движения прана и удана-ваю может привести к высушиванию слизистой в области дыхательной системы, а как следствие к усилению раздражения и производству реактивной слизи, которая должна быть выведена. Это как раз и делает удана-ваю. Как мы знаем, вата связана в том числе и с нервной системой. Удана-ваю создает напряжение в области солнечного сплетения, вызывает раздражение и напряжение в районе диафрагмы, что впоследствии проявляется в виде усиленного выталкивания воздуха, что мы и называем кашлем. Так что кашля не бывает без вовлечения вата-доши. Однако, несмотря на несомненное присутствие ваты, мы знаем, что кашель все же чаще бывает капха-типа или пита-типа. Все по порядку. Если пита-доша увеличивается в размере, то с помощью опять той же самой вата-доши может быть смещена вверх, в данном случае в дыхательную систему, где посредством своих качеств создаст воспаление и этим блокирует движение, описанной выше удана-ваю. То же, собственно говоря, сделает и вышедшая из равновесия капха. Мы знаем, что легкие– это место, в котором доминирует капха-доша, а при увеличении ее в теле усиливается выработка слизи. Эта излишняя мокрота тоже может блокировать движение удана-ваю. Прана и удана-ваю выполняют жизненно важную роль контроля дыхания, и любые препятствия на их пути должны быть немедленно убраны с дороги. Именно поэтому удана-ваю вызовет кашель для свободного передвижения в теле и сохранения нашей жизни. Давайте рассмотрим основные признаки разных видов кашля. Кашель типа капхи обычно сопровождается выработкой большого количества слизи. Слизь густая, липкая, белая и мутная. Кашель в целом нечастый, но долгий, и у человека откашливается большое количество мокроты. Во рту может ощущаться сладкий привкус. При этом люди часто испытывают отвращение к еде, а также преобладает чувство тяжести в теле и тошнота. При таком виде кашля больной человек интуитивно старается согреть область груди. Капха-кашель часто сопровождается простудой, заложенностью носа и рвотой. Кашель типа капха свойственен для бактериальных инфекций и аллергий. Лечение сводится к соблюдению диеты для капха-конституции, отказ от молочной и мучной еды, а также от холодных продуктов, соков и компотов. Следует увеличить потребление пиппали, сухого имбиря и меда. Кашель типа питы– это кашель с мокротой желтого цвета, иногда с вкраплением крови. При смешанном течении болезни и при соединении капха-доши мокрота может стать зеленого цвета. Болезнь сопровождается жгучим чувством во рту, горле и груди, а также повышенной жаждой и чувством сухости. Привкус во рту может быть кислым или горьким. При заболеваниях пита-типа часто отмечается сильное повышение температуры, что может свидетельствовать о серьезном бронхите или даже о воспалении легких. В таких случаях обязательно обращайтесь к врачу. Несмотря на то, что почти каждый хоть раз в жизни болел пневмонией, это заболевание очень серьезное, и самолечение в данной ситуации противопоказано.
Лечение данного вида кашля сводится к следованию диеты для пита-доши. Для смягчения жжения в горле можете использовать кхи. Также, если вдруг у вас есть семена лотоса, то их порошок можно смешать с медом. Если мед будет выводить питу из баланса, то смешайте лотос с кхи. Также очень подойдет солодка, конская мята и мать и мачеха. Кашель типа ваты обычно сухой, непродуктивный, частый, изматывающий, носит характер приступов. Такой кашель называют лающим. Мокрота либо прозрачная, как вода, либо сероватого цвета. При этом она может быть весьма плотной, либо, наоборот, очень жидкой и текучей. Нередко от кашля такого болит горло, грудь и мышцы верхней части тела. Чаще всего кашель типа ваты наблюдается при вирусных заболеваниях носа и горла, когда мокрота очень жидкая и, стекая по задней стенке горла, раздражает его и вызывает кашель. При этом люди жалуются на сухость во рту и горле, а также на осиплость голоса. Лечение включает диету, снижающую вата-дошу, увеличение выпитой жидкости, а также следует отдавать предпочтение мокрой еде, такой как супы, тушеные овощи и травяной чай. Хорошо подойдут такие травы, как солодка, маршмеллоу, корень окопника. Эти травы можно смешать с медом или с сахаром. Как вы уже, наверное, поняли, лечение любого вида кашля состоит из приведения в баланс органов пищеварения, а также выведению слизи из дыхательной системы и снижению воспаления. Для этого всегда начинаем с диеты, снижающей вышедшую из равновесия дошу, и помним про высокую вату, которая всегда присутствует при кашле. Это значит, что сырая, сухая и холодная еда нежелательна для любой конституции в данной ситуации. Одним из способов справиться с кашлем – это использовать гвоздику. Ее семена обладают антибактериальным, противовирусным и противовоспалительным эффектом. Еще у этой специи есть одна полезная особенность. Она при своих горячих качествах весьма слабо увеличивает питу. Самый простой способ – это добавить 1-2 гвоздички в чай, который вы обычно пьете. Либо просто взять одну гвоздику в рот и порассасывать ее. Гвоздика хорошо помогает при воспалении в дыхательной системе, в том числе и при аллергических реакциях. При сухом кашле может помочь золотое молоко, рецепт которого уже есть на нашем канале. Ссылку смотрите под видео. Кроме этого, можете попробовать смешать спелый банан с 1 чайной ложкой меда и 2 щепотками черного перца. Приготовленное банановое пюре можно есть 2-3 раза в день. Чай из таких растений, как чабрец, имбирь, священный базилик или даже просто базилик, а также семена горчицы и корица хорошо прогревают тело, успокаивают вату и оказывают лечебное действие на дыхательную систему. Вот еще один рецепт. Измельчите 1 зубчик чеснока, смешайте со стаканом молока и закипятите эту смесь. Добавьте 1/4 чайной ложки турмерика. Да, этот молочно-чесночный супчик весьма хорошо подходит для лечения практически любого типа кашля. Хотя, если признаться, то вкус у него весьма своеобразный. Также можно сварить сироп от кашля. Для этого закипятите 2 стакана воды и добавьте в нее 1 столовую ложку измельченного корня солодки, 1 столовую ложку измельченного корня маршмеллоу, 1 чайную ложку мяты, 1 чайную ложку шалфея. Все эти травы варим на медленном огне, пока количество воды не сократится до половины. После того, как чай остынет, добавьте полстакана меда. Если хранить в холодильнике, то этот сироп сохраняется до 1 года. Взрослым рекомендуется принимать его по 1 столовой ложке 2-3 раза в день. Если вы даете этот сироп ребенку, то обязательно проконсультируйтесь с врачом и начните с совсем маленького количества, например, с 1/8 чайной ложки. Затем постепенно увеличьте до 1 чайной ложки 2-3 раза в день. Данный сироп также можно добавлять в теплую воду и пить как чай. По такому же принципу можно сделать сироп из чабреца, свежего имбиря и лимона. Еще можно заварить корицу. На 1 стакан кипятка добавьте пол чайной ложки корицы, и когда вода остынет, добавьте лимонный сок и мед по вкусу. Также снизить воспаление и защитить слизистую от сухого воздействия вата-доши, а также от жгучего действия питы поможет солодка, корень маршмеллоу, вяз скользкий и семена льна. Все эти травки при заваривании сами выделяют слизь, которую можно сравнить с жидким киселем. Благодаря этой особенности чай с их использованием обволакивает и защищает сухую и раздраженную слизистую.
Однако будьте осторожны. Если вы принимаете лекарственные препараты, то эти травы могут снижать или даже препятствовать их впитываемости. Вот вам для примера способ использовать семена льна. 2 столовые ложки семян льна смешайте с 1 литром воды и варите на медленном огне без крышки, пока вода не уварится до половины литра. Либо заварите в равных частях солодку, маршмеллоу и четверть стручка ванили. Настаивайте этот чай 10-15 минут. При кашле типа питы можно заварить такие травы, как коровяк, шандру обыкновенную и мать-мачеху. Для пита-доши травы и специи можно заваривать в виде чая, либо смешивать с кхи или соком алоэ. К травам, снижающим воспаление в дыхательной системе, относятся тысячелистник, шелковица белая, цветы хризантемы и цветы бузины. Например, вы можете заварить чай из равных частей мяты, цветов бузины и цветов тысячелистника. Этот чай хорошо очищает тело от действия вирусов и гриппа. Только помните, что чай для пита-доши часто весьма горький. Будьте готовы к такому вкусу. Для лечения респираторных заболеваний капха-типа всегда рекомендуется использование меда со специями и травами. Например, можно сделать сироп от кашля из лука и меда. Для этого в равных частях смешайте луковый сок с медом. Также можно измельчить 1-2 зубчика чеснока и смешать их с медом и лимонным соком. При мокром кашле, вызванном избытком капха-доши, смешайте четверть чайной ложки черного перца и 1 чайную ложку меда. Это желательно принимать на полный желудок 2-3 раза в день в течение 3-5 дней. Либо смешайте четверть чайной ложки порошка аджвана с 1 чайной ложкой меда. Аджван – это, кстати, специя, которая подходит для капхи и вата-доши, а также очень хорошо очищает тело от амы. Вот вам еще один сироп от кашля. Для этого смешайте четверть чайной ложки жгучего перца, 1 чайную ложку свежего имбиря, 1 измельченную гвоздику, 2 столовые ложки меда и 1 столовую ложку яблочного уксуса. Если смесь получится слишком густая, то можно добавить немного кипяченой воды. А для укрепления иммунитета можете сделать пасту из меда, сырого имбиря и тумерика. Эта смесь отлично выводит мокроту, борется с микробами и снижает воспаление. Кроме вышеперечисленных рецептов, при кашле вата и капха-типа хорошо использовать, конечно же, паровые ванны, а также согревающие компрессы. Конечно, все разогревающие процедуры должны проводиться только при нормальной температуре тела. Если температура повышена, то никак прогревать тело нельзя. Итак, компресс можно сделать из горчицы, либо использовать старые добрые горчичники. Кроме этого, можно смешать пол столовой ложки сухого имбиря и 1 столовую ложку меда. К этому надо добавить какого-нибудь масла, например, оливкового, подсолнечного. Я лично люблю добавлять масло авокадо. Эту пасту намазать на грудь, а через 30 минут смыть. Обязательно обращайте внимание на свое ощущение. У маленьких детей, а также у людей с чувствительной кожей может быть ожог. Хорошо вначале устроить тест на чувствительность, намазать небольшую область на внутренней стороне руки и посмотреть, какая будет реакция. Для более мягкого по воздействию компресса смешайте 2 столовые ложки меда, 4 столовые ложки муки и 1 столовую ложку масла. Все перемешайте. Пасту, как обычно, прикладываем к области груди. Через 30 минут компресс надо снять, а кожу промыть. В дополнение к сказанному я могу порекомендовать посмотреть наши видео под названием «Весна и весенние простуды». Они оба содержат множество рецептов для укрепления иммунитета и лечения того же кашля. Спасибо вам за просмотр. Очень жду ваших отзывов, комментариев и замечаний под видео.